Я недавно их видал, Не поймал лишь малость, только папа мне сказал: просто показалось. Поймать их невозможно. нельзя напасть на след. А кто Такие фиксики, большой-большой секрет. А кто такие фиксики, большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Фен. Нолик, ты где? Я тут. Хочешь, фокус покажу? Ай! Ой! Классный фокус. Долго тренировался? Да не этот фокус, а фокус с гелием. С каким гелем? Ну, гелий – это такой легкий газ, которым шарики надувают, чтоб летали. Тоже мне фокус. Я 100 раз видел, как шарики летают. Да не про это фокус, мне нужен гелий и шарика. Как же его достать-то? Я знаю как. Только нужен фен. Для чего? Для фокуса. Ладно. Мам, можно я фен возьму на минуточку? Фен придумали, чтобы сушить волосы. Внутри фена спрятан вентилятор, который выдувает наружу струю воздуха. Воздух треплет волосы и сушит их. А еще внутри фена есть электрическая спираль, которая нагревает выходящий наружу воздух. Это тоже, чтобы волосы лучше сохли. Конечно, подогрев можно и не включать. Тогда фен будет дуть холодным воздухом. Нолик, Здесь я. вот фен. Давай свой фокус. Сейчас. Включи фен. И положи этот шарик сверху на струю воздуха. Здорово! Не падай! А теперь полечу я. И? Ой! Ну да. Подлечу к потолку, схвачу нитку и стащу шар вниз. Я готов. Добавь мощности. Есть. Тяни шарик вниз. Не получается. Это, наверное, потому что ты слишком маленький и легкий. И что? Будем ждать, пока я вырасту и потяжелею? Не знаю. Нет, я так не согласен. Зови Симку. Симка, выходи. Ну что тут у вас? Вот. Здрасте. И как ты там оказался? Я Дим Димычу фокус с феном показывал. Смешной фокус. Ха-ха-ха. А давай я тебя феном к Нолику подниму. Чтобы нам вдвоем там болтаться. Спасибо. Не надо. А что надо? Швабру надо. Ты что, знаешь фокус со шваброй? Ага. Давай быстрей. Люди – существа хитроумные. Иногда обычным приборам они находят необычное применение. Вот, к примеру, фен. Им можно сушить не только волосы, но и мокрые пятна на одежде. А еще с помощью фена можно отклеивать липкие ценники. Скажем, купили вы новую кружку, а на ней такая противная наклейка, ничем не отдерешь. Попробуйте погреть ее феном. Клей подсохнет и наклейка отлипнет. Короче, фен очень полезная в хозяйстве вещь. Только будьте с ним предельно осторожны. Особенно в ванной. Если в этот электрический прибор попадет вода, вы рискуете получить страшный удар током. А фен так и вообще сгорит. Все, тяни! Ура! Идем на посадку!
фиксик. Я? Ха! А смотри, Эй, ты что делаешь? хочу вдохнуть немного гели. А это не вредно? Чуть-чуть можно. Ребята! Ой, Тим Димыч стал фиксиком. Я же обещал фокус. Смешно? Ой, не могу. Какой у тебя голос песклявый. Все, я уже не фиксик. Гелий всего на несколько секунд голос меняет. Ну и хорошо. А то такой огромный фиксик ни в один прибор не влез бы. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.